Diamond, and she has already won Open Executive Rank Person. So let's invite to the stage a lady for our award ceremony of gold directors, Galina salzman Please come. And Дорога коралівська родина. Мені дуже сьогодні приємно бути на цій сцені і нагороджувати золотих директорів. Всі ви знаєте, як зробити статус золотого директора. Правда? Скільки має бути балів, скільки має бути директорів? Отож, трішки своєї історії. Як я потрапила в компанію Корал Клаб і як я потрапила на свою першу будінню золоті для золотих у статусі золотого директора. Приїхавши мої наставники з України, це Наталія Красія і Оксанка Височан, вони мені сказали: у Єгипті буде подія Золотів для Золотих, і ти там маєш бути. Збираюся я з своїм чоловіком, їдемо ми на цю подію. І е, така. Е, Дівчинка, яка боїться сцени, яка боїться говорити, яка боїться зачепити якусь людину, стоїть там під сценою е, в Єгипті. Ми тоді ще полетіли з Лідою, з Лідою Спорняк е, на цю подію. Ліда, Ліда приїхала з Майами, е, з Флориди, і тремтячими ногами я йду на цю сцену. Почуття були, враження були дуже, дуже. Е, Радісні і водночас я дуже переживала, але це того вартує. І золоті директори це вже лідерська кваліфікація, це вже потрібно працювати з двома директорами. І зараз буде можливість мені нагороджувати наших золотих директорів. Дати, я забула це сказати, я пропустила. Що відбувається зі мною після події ЗТЗ? Приїжджаю я в Америку і включаюся в роботу на всі 100. і за два місяці відкриваю майстра. <плес> Отож, все можливе тільки головне бажання. І зараз на цю сцену запрошуються золоті директори. відкритий мастер. за два місяці. Людмила Ягигина. Светлана Сурга. Li Ligia Buntarenko. Ligia Bundarenko. Сейчас у нас будет к вам вопрос, и каждый ответит на него. Почему вы решили приехать на события? Успех приходит к тому, кто слишком занят, чтобы просто сидеть и его ждать, правильно? Меня зовут Людмила, я приехала с Ригода. Мое первое знакомство с Кораллом случилось год, в конце этого месяца, будет год, как я познакомилась с Кораллом, я волнуюсь. А мне позвонила даже твоя подружка на данный момент, она моя уже партнер, Лана Кондратьева, и сказала мне, она раньше за ней наблюдала за то, о том, какую воду она пьет на все время на видео, ставила там свою водичку, живую, структурированную. Я давно интересовалась этой водой, мне очень было интересно. Когда мне позвонила, спросила, не хочу ли я попробовать, я сказала сразу «да». Я уже была готова к тому моменту, и поэтому а, я даже не предполагала, что в тот момент моя жизнь полностью изменится, когда я сказала слово «да». И уже через несколько месяцев я поехала на первое событие в Вегасе, где нас так же, как и директоров, вызывали на сцену. Я помню, с такой гордостью я стояла на сцене, еще в серединке, и... Думала, как же я хочу быть здесь постоянно. И это не скромно, но думаю, что скромность это не наше, как вы говорите, дел наше. Но нужно нам, нужно нам, sorry, нужно нам а, мечтать не скромно. Потому что мечты, страхи наши, они нам не дают мечтать. Поэтому я, конечно, решила, что я тоже хочу не только такой, я очень в общем, хотела такой значок, но я сейчас хочу другой. Такой. Я, конечно, попала, я очень хотела попасть на золотые, для золотых я тогда попала. Все, что там я испытала, я советую попасть всем директорам, потому что это то, что может реально поменять вашу жизнь. Я поняла, что вода, которую Леонид Ла, я с ним, кстати, еще познакомилась в Вегасе, я прям так рада, что я с ним за одним столом сидела. Поняла, для себя я решила, что вода это как локомотив, который тащит Долк с собой... Локомотив, который тащит, наверное, целую кучу вагонов. И локомотив это вода, это локомотив. За ним тянется здоровье, которое... А за здоровьем энергия, которая, наверное, у которой нескончаемая энергия, которая имеет крылья. Вот это я испытала. А затем еще личностный рост. А потом еще вообще без наглости можно мечтать. Уже я хочу туда, хочу вот это, я очень тоже хочу и дом, я хочу привилегии все. Поэтому я приехала и на это событие, и я еще приеду. Так что меня это уже не меня зовут Светлана, я тоже из штата Орегон. Сегодня ровно год, как я приехала в Америку из Украины. Познакомилась с компанией я 7 месяцев назад. Я мама пятерых детей. И... и, ну, вы понимаете, женщины, какой организм после пятерых родов, да? Вот я прошла на продукт. Я пришла на продукт благодаря моей наставнице. Я пришла на продукцию и получила очень шикарный результат. И 7 месяцев назад я решила строить бизнес Club. Первая моя конференция была в Лас-Вегасе тоже. Я была в статусе серебряного директора. Ну, желание было, конечно же, двигаться дальше, дальше и не опускать руки. Приехала я на эту конференцию, чтобы провести прекрасное время с нашей коралловской семьей, потому что это, наверное, лучшее время, которое может быть для нас. Взять для себя опыт, двигаться дальше, набраться энергии, зарядиться и двигаться только дальше, только к своей мечте, только к осуществлению своих целей и никак иначе. И я рада, что даже ехав на эту конференцию, моя дочь в возрасте 10 лет сказала мне, «Мама, я скоро буду работать, так как ты. Я Лидия Бондаренко и живу в Миннесоте. Значит, почему я здесь в корали? У меня проблема была с кожей моей. Она у меня очень была морщинистая и такая сухая. И вот я познакомилась на ТикТоке с Еленой Яблочкиной. Моя наставница, она мне объяснила эту программу 90 дней, 4 шага. Я поверила тебе, Елен. Пришла сюда, прошла эту концепцию здоровья. Но на первом месяце на Coral Detox Пласт я увидела свои результаты. Как она работает, она в самом деле работает. И я всем своим клиентам говорю, приходите, она работает. Люди приходят, да. Я очень рада, что я здесь, почему я сюда приехала познакомиться со своей структурой, с Еленой Яблочкиной и вышестоящей Жанна Данилова. Также познакомиться со всеми вами, единомышленниками и, конечно, и, конечно, научиться, как строить правильно бизнес. Спасибо. Новая семья. Я не буду рассказывать то, почему я пришла в Курорт-клаб? Я вам расскажу историю моей первой любви. Мы встретились в 2006 году. Ничего не поняли друг о друге и разбежались. Прошло 17 лет, и мы снова вместе. Но тогда я уже поняла, что мне надо поехать на то мероприятие, которое состоится в Турции, и я не знала, как. И спустя 17 лет я стояла на сцене в Турции, будучи золотым директором. И я говорю свое «да», и буду развиваться в этой компании, потому что я ее люблю. Спасибо. Меня зовут Ира Бондарь. Я очень счастлива быть здесь, и я благодарна Господу, что тот тяжелый момент, когда врачи говорили, что поможет только операция, я была в таком отчаянии, я очень не хотела эту операцию, я познакомилась с этим продуктом, с компанией, и, ну, не очень верила сразу в это все, но решила попробовать, но спустя несколько месяцев я увидела эти результаты, я абсолютно поменяла свои мнения об этой компании, о продукте, я влюбилась в это все, и я счастлива быть здесь, и я была на прошлом событии в Лас-Вегасе в качестве простого директора. Ну, так, поехала. Ну, думаю, посмотрю. Я, я, я не собиралась развиваться в этой компании, но после Вегаса я поняла, что это то, что я искала, то, что мне надо. И я благодарна своим наставникам, и Марине Сальковой, Оксане Валентину Денисовец, Наталья Краси, которые поддерживали и как-то, короче, помогали держаться на, на плаву и все-таки пойти вперед. И я очень счастлива быть здесь, а еще большое счастье, что это прекрасный подарок моему дню рождения. Я... Я меня, меня, подошли, меня. <свят> меня зовут Наталья Баздрева, я в компании Coral Club уже 7 месяцев и в Америке проживаю в штате Кентаки более 5 лет. Я любящая жена и мама двоих детей и по образованию я фармаколог, Моя миссия уже более 14 лет – это помогать женщинам быть молодыми и красивыми. Я развиваю собственный спа-салон, я являюсь косметологом, нутрициологом. И вот более трех лет я интересуюсь темой здоровья очень глубоко. И вот как раз «Коралловый клуб» он показал мне, что тема здоровья – это действительно такая концептуальная тема, которая может помочь людям быть по-настоящему здоровыми, то есть истинно здоровыми, без таблеток и без гормонов и всего остального. Я сама прошла путь восстановления собственного здоровья, и мне очень нравится, как работает эта система. Я делюсь с удовольствием с людьми всем этим, и интересно, что сегодня Алина спросила меня, в каком я буду статусе, я сказала «золотой мастер». Да. <laughs> ну, значит, у меня все впереди, и да, дальше меня ждет большое с этой компанией. На мероприятии я хочу вдохновляться и вдохновлять других людей, чтобы они не останавливались, шли к своим достижениям, к своим результатам, потому что компания действительно классная. Спасибо вам. Да. Спасибо. Меня зовут Махира Намазова, я приехала с Вирджинии. С кораллом я с октября до прошлого года. Я, честно говоря, не знаю, с чего начать. Вот честно, кораллу нужно Нобель давно давать. Честно, вот я не знаю, как это требует, куда пойти. Честно, потому что у меня такое заболевание у нас в семье, у меня, у сестренки, у братишки. Я страдала с 92 года. Даже в Америке нет лечения. Нету. А к мне вылечить. И братишка мой, и сестрёнка мой, мой. Честно, давайте добивайтесь, оно мне нужно. Спасибо. Good afternoon, everyone. I'm happy to see all of you here. Uh, my name is Irada. I am 30 years old and I'm mother of three kids. If I say, you, uh, how can I came to Coral Club? Uh, I came as a consumer and mm -hmm. fell in love with the product. First, I took off collagen, and I immediately saw the results on my skin. After that, I took uh, Detox Plus, and um, practically got rid of my health problems. Uh, then my mentor, Farhat Husanov, made me offer a business uh, offer. And, but I ignored him for six months because I had a full-time job at the time. Uh, before joining this company, I watched uh, my mentor a long time and thought it may be worth to starting. And finally, I started on November 2023, five months ago. Uh, I came to the Coral Club not for money. I came for environment and for cheerful people. Uh, thanks to these people, uh, they began to grow and develop. My mentor Farhot Husain and Lola Khalilova, always trusted me from the beginning and um, supported me as much as possible until now. That uh, that they have strengthened to be my self-confidence and to be uh, a leader. Thanks, uh, I'm very grateful to each of them. When I heard the um, event in Miami, I immediately registered i decided to participate to this event to get to know leaders better and to feel the energy of our company and to um, to gain new knowledge and experiences another important thing is to be uh, motivation and example for my team and at that time i opened a new rank uh, last month of uh, emerald director and i am very excited that and I and just to, uh, I know this is just the beginning I believe this company will open huge doors for me and I will be definitely become a master and I'm very grateful to be this company and to be uh, people among like you as I forward my future here thank you for your attention thank you so much. Мене звати Марія Різник, я в компанії більше п'яти місяців. І коли я сюди прийшла, перше, що я попросила, це план успіху компанії. Не Нескрій у мене був великий досвід в другій мережавій компанії 12 років. І коли я побачила цей план успіху, у мене просто відкрилось друге почуття. Вау! Практично в 200 країнах світу я можу одночасно працювати. Ну такого я не бачила ніде. І е, перше, що я зробила, не зробивши ще ні одного бала, я зразу заказала білет на івент. Це не обсуждалось, що я їду сюди однозначно. Я знаю, що тут дуже багато новичків, е, і у вас е, будуть виникати питання, і ви хочете отримати відповіді. Обов'язково їх. Получить сьогодні, максимум завтра, тому що тільки на таких мероприятіях все вирішується. Я е, не скриню. У мене теж було своє питання, яке я хотіла поручити відповідь. Вчора ми були на кораблику з нашою командою. Ви Знаєте що? Я зрозуміла я таке життя проживала вже. Я хочу, звісно, знову бути тут, тому що мережевий це, це як любов до маленької дитини. І його не, не можна скрити, його не можна е, де-то прибрати, він завжди разом з тобою. Це ну, ну, йде рівно нового-нового із твоєю сім'єю. Я зараз в статусі відкритого емеральда, і всі мої партнери першої першій лінії, звісно, у мене великі плани, і ці плани будуть збуватись, тому що. З таким планом успіху, який є в коралі, це дуже-дуже легко. Ну, і продукт, який я прийшла і отримала гарний чудовий результат по суставу коліна, мої всі знайомі прийшли на цей продукт, тому що я зразу вийшла в мережі і почала розказувати, як працює, як працює цей продукт. Йому нема аналогів. Тому, будь ласка, ще раз звертаюся до тих, хто ще думає, як вам бути, чому ви тут. Приймайте рішення однозначно, тому що з коралом це буде завжди швидко, надійно і стабільно фінансово. Вау. Я дерматокосметолог с более чем 25-летним стажем в сфере медицины, косметологии и красоты как таковой. И пришла в коралловый клуб как ну, вместе со своими дочерями, вот Натальей Базаревой, и завтра дочь моя будет тоже награждаться. Благодаря Юле, старшей дочери, мы познакомились с коралловым клубом. И это открыло нам такую возможность более прицельно, детально рассматривать те сферы услуг, которые мы оказываем поддерживая, помогая людям профилактировать те или иные состояния и давать возможность избавляться от многих проблем, которые непосредственно связаны с проявлениями на коже, с разными аллергическими реакциями. Это на самом деле удивительная программа, прекрасная возможность каждому человеку, даже без медицинского образования получить свои собственные результаты и быть экспертом в своем деле, потому что без обучения нет практики, без практики без теории не может быть качественной практики. Все взаимосвязано. Поэтому все то, что мы получаем благодаря коралловому клубу, дает возможность не просто расширить сферу наших услуг, это дает возможность людям получить шикарные результаты, избавиться от многих проблем и качественно проживать свою жизнь. Поэтому у нас не стоял вопрос ехать на мероприятие или нет, потому что Семь месяцев назад, когда мы зарегистрировались в качестве дистрибьюторов, буквально через полтора месяца мы были на мероприятии, таком событии для нас очень значимом в Лас-Вегасе. Там мы окунулись в эту среду, которая помогла нам более глубоко посмотреть на нашу компанию изнутри, получить возможности двигаться дальше, расширять свои такие качества в качестве профессионалов ну и достигать своих собственных успехов. Это прекрасно, это замечательно, искренне благодарна всем, кто организовал данную кампанию, кто дает такие возможности каждому из нас чувствовать себя на своем месте, получать собственные результаты. Ну и проявлением всего этого является любовь к людям. А любовь — это глагол, и она должна быть в действии. Поэтому каждый из нас приносит то ценное, что мы имеем, это наши знания, нашу возможность. Hello, everybody. My name is Sergey Shervinuk, and um, I'm actually a local here in Florida, only third year. But conveniently, the World Club event is here today. Uh, I am a registered nurse by profession, and uh, my, one of the reasons why I'm here is actually to show so, so support to so my lovely wife. I mean, I'm an cool. executive director, and uh, I was actually I was actually the first person in my family to uh, use Coral Club and its products. And by getting great results from the initial ninety-day detox and cleanse program, uh, my issues were actually more like gut centered, and it started to show signs on my skin. Uh, my doctor, being my primary doctor, but we're Basically, taught to do in America is to see your primary doctor for your problems. Couldn't really do anything for me, and then she uh, pretty much just just avoid the foods you eat that make you sick, drink water, work out more, and pretty much eat more fiber. And that was it. I, I did that. Didn't help. So um, thank God uh, we had some uh, connections from Europe that uh, got, got us into Coral Club, and uh, here we. And after getting my results my whole family started using the product we followed love with it we got our own results now we show other people and of course we invite them to these events and the only and the last reason of course why we're here is that coral club is here so you have to be here for each event thank you thank you